Доброго дня. Меня зовут Людмила, мне 76 лет. С продуктом компании Биэпик я познакомилась в прошлом году зимой. Приобрела ЛЭ8 и пропиваю его до сих пор на постоянной основе. Начинала с 1/8, потому что я гипертоник, потом перешла на 1/6 и остановилась на 1/4. Так и пропиваю. Результаты. Самый яркий, это первый результат. На 4-й день у меня ушел бронхиальный кашель, который не уходил на протяжении 2 месяцев. Я сразу благосклонно отнеслась к ЛЭ8, подружилась и дружу до сих пор. Что еще? С давлением был не такой быстрый эффект. Давление у меня уменьшалось постоянно. На сегодняшний день оно снизилось на 20 единиц. Теперь уже не 160, а 140. И к моему удовольствию и радости у меня появилось давление 120 на 80. Не редко, довольно-таки часто. Еще на ЛЭ8 у меня уменьшились вздутие живота, ушла тяжесть после приема пищи, жить стало легче. И такой интересный заключительный результат: ко мне возвратилось обоняние. Весной этого года я на расстоянии уже слышала ароматы цветущих деревьев и кустарника. В марте месяце я подключила, в апреле месяце я подключила Редженер 8. Сегодня, на сегодняшний день я не знаю, что такое судороги на ногах. И последнее, что я приобрела, это Дропс 2. Я капаю в глаза и принимаю вовнутрь. Сегодня у меня нет ощущения, что мне не хватает воздуха. Вот даже сидя здесь, мне воздуха хватает. Но с глазами немножечко похуже. В каком плане? Оно не ухудшилось, зрение не ухудшилось, но появилась краснота век. Наверное, месяц принимала, надо сделать перерыв. Поэтому в связи с такими результатами я очень благодарна продукту и в первую очередь изобретателям продукта, благодарна организаторам компании Биэпик за возможность нам принимать их продукты. И также очень благодарна нашим лидерам за ваш ежедневный труд на благо людей.